Согревшись у горячего камина, заглядывая искорком в глаза, огонь повел со мной беседу, что дед поведал много лет назад. И также отблески костра сверкали, но только на израненной земле солдаты грелись ночью, отдыхали, мечтали об отеческом тепле. Но у судьбы другие были планы. Мальчишки, юноши, отцы шагали в бой, кровоточили у родных на сердце раны. Когда ж ты, миленький, воротишься домой? И снова в бой, и снова за отчизну. На танках, с пушками, в броневиках. И не нашлось ни слова укоризны. И не просил прославиться в веках. Шагая фронтовой своей дорогой, отмерив 1000 военных черных дней, где рядом слезы, смерть, бескрайняя тревога, за родину он смело шел по ней. И вот уже израненный товарищ сквозь слезы матери признается в любви, и ненависть к врагу переполняет. Что нужно вам от матушки земли? Спустя 3 года он вернулся с фронта, без ноги, но сильнее в 10 раз, и с гордостью рассказывал он маме о том, что хоть клочок земли, но спас. В камине искорки почти что догорают, как пепел тают мысли о войне. Мой дедушка герой, я точно знаю, он подарил победу той весне.